Есенители, кие кезесаш, кие корташ, мондень. Сикунян сетвоматнянин, кунатне тенчей тоже мадычить. Сикунян ректорат контень, кафедрантень, тынь. Весе медицинских матей, стикар видишь те кармуляне, манкойсе. А улянсак цыган кинен лезе. Ну, наверное, язык кармуляне и отломать не нельзя, он отнимать, если кунсулить. И, может быть, некоторые с телевизорцу, что все-таки Эрени в Ажоде, чтобы не кломать не подавить, что эрзять не мог прижиться, улить ломать, он отнес вот идти. Кенер бить, эсэс, раски, вот я сейчас переведу на русский, если не поняли все. Не все. Да. Я просто, так сказать, большое спасибо всем, кто здесь сидит, кто это торжество создал, и всем, кто сегодня пришел, чтобы посмотреть на Эльвинара. Я посмотрю на вас, прекрасные люди здесь сидят, молодые, замечательные люди сидят здесь. И мое сердце радуется, когда я вижу вас, дорогие мои. Поэтому в жизни, человеческой жизни, немного явлений, которые не имеют цены. Например, воздух не имеет цену, и язык не имеет цену. Вот почему все народы хотят, чтобы их язык существовал, чтобы он жил, этот язык. И я рад и горжусь, что свою научную деятельность посвятил изучению этих уникальных двух языков – макшанского и эрзянского. Дай Бог, чтобы эти языки и дальше существовали. Я стремился донести до студентов уникальность этих языков, суть этих языков, как они могут расширить знания человека, ребенка или взрослого человека. Но независимо от этого, я и стремился студентам донести и уникальность русского языка. Вот, может быть, многие не знают. Я написал занимательную грамматику русского языка. Занимательная морфология русского языка. Между прочим, это очень интересные книги. Желательно было бы их издать. Ну, у нас как-то вот... Ну, маленькая критика. У нас как-то вот эти вещи создаются, издаются 300-400 экземпляров и забываются. А хотя надо было довести их до школы, чтобы они использовали в школе. Например, я написал замечательную книгу «Память, запечатленная в слове». Это практически энциклопедия жизни эрзян и макшан и русских на территории Мордовии. Ну, казалось бы, эта книга должна быть в каждом селе, в каждой библиотеке. Ну, всего издано 300 экземпляров, и, на мой взгляд, вот как бы меня ни ругали, но эта книга должна быть, она должна дойти до каждой школы, до каждого районного пункта. Поэтому, вот, если есть возможность Министерства образования и национальной политики, то эту книгу можно было издать.
Переиздать. То есть переиздать. Да. Ну и вторая книга этимологический словарь. Только что. Это жизнь языка. И тоже эту книгу должны знать, откуда все-таки слова. Потому что каждое слово – это история народа, история языка. Ну, издали мы эту книгу 300 экземпляров. А эта книга тоже должна дойти до народа. Потому что в этих книгах суть народа, Эльзы и Мокши. Цело можно было много языков говорить, но я скажу, что я все-таки написал еще занимательную грамматику эльзянского языка. Молодец. Это тоже первая занимательная грамматика эльзянского языка, написана доцентом или профессором Цыганкиным. Они тоже 300-400 экземпляров. Они должны все эти книги дойти до школы, до молодежи. Вот нельзя воспитывать патриотизм лозунгом, что мы все россияне. Или нельзя воспитывать патриотизм только Конституцией. Патриотизм можно воспитывать вот такими книгами, как, например, «Память земли», «Память, запечатленная в слове», «Этимология языка» и другие книги, которые надо распространять среди молодежи. Вот тогда мы будем, может быть, и поднимем наш патриотизм народа Эльзимов. Смысл я увлекся. Чуть-чуть. Лекцию прочитайте. Весенний супре. Я ряду. Вот меня спрашивают, Дмитрий Васильевич, в чем заключается вот долголетие ваше? Любите женщин. Мужчины пусть уж любят. Любите жизнь. Улыбайтесь. И не ворчите на жизнь. Жизнь хороша. И цените эту жизнь. Спасибо за внимание. Молодец.